звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Рамазан ағамыздың сөзі бар еді, әнді құшақтап айтты. Рамазан Стамгазиев как-то сказал следующее: «Пойте, обняв песню, пойте, лаская ее». Так и я свои любимые песни стараюсь исполнить как можно лучше. В песню, которую любишь, как правило, вкладываешь всю свою любовь, всю свою душу. Я люблю песни, рожденные в Жетысуйском крае. Среди них песни Капеза, народные песни, например, Каргаш, Алконыр, Акбакай. Вместе с тем моей душе близки и многие лирические песни. Лирикалық әндер менің жаныма жақын. Қыз кеткен соң ауылнан, қазақ кетер келіп кетіп жүрсең Мне порой кажется, что поет вся степь. Эти слова принадлежат ученому-исследователю казахской литературы и искусства Григорию Потанину. Да, действительно, казахская степь поет, потому что среди кочевых народов именно казахская земля словно создана для песен. Горы ее высоки, реки и озера сверкают зеркальной гладью. Пески певучи, а ее леса напоминают зеленые острова в Великой степи. Рожденный на такой священной земле человек никак не может не запеть.
әнді ең бірінші сіңіру керек бойға, сезіну керек. Егерде сенің бойыңда әнге деген сүйіспеншілік болса, В первую очередь песню надо как бы вобрать в себя, надо прочувствовать ее. Если в тебе живет любовь к песне, если песня тебе нравится и ты глубоко понимаешь ее смысл, прочувствовал ее, то можно свободно передать слушателям все эмоции, заключенные в песне, и грусть, и радость, и смех. Есть среди нас, конечно, певцы, которые, например, веселые песни исполняют в грустном ключе, а скорбные мелодии ритмично, порой могут петь инертно, даже равнодушно. Но если углубленно изучить песню, исполнить ее осмысленно, то песня может принести удачу певцу, а певец дать жизнь песне, сделать ее любимой среди народа. әннің бағы да, әншінің бағы да сол арқылы ашылады. Қарағым айналайын қалқа жаным, сен едің бұл жалғандайым бар арманым ай. Ала алмай хабарыңнан көптен бері болғанмен сыртым бүтін ай, іште жалын ай. Ах-ау сұр желгенше, ах-ау сұр желгенше, қош қалқа қош есен болай, біз келгенше Бұл өнерге келген себебім, мен ауылдың қарапайым ауылдан шыққан, қазақ ауылдан шыққан қызбын. Почему я пришла в это искусство? Я самая обычная, скромная казахская девушка из аула. Чувствовалось, что традиционная песня оставалась несколько в стороне, в том числе стали уходить в забвение и песни ЖТСУ, песни, рожденные в Хантенгри. Я не хотела, чтобы они были забыты, поэтому мне захотелось вывести в свет старинные песни Житесуйского края. К тому же в нашей семье все были профессиональными певцами. Моя бабушка по материнской линии, все мои деды получили известность в Житесуйском крае благодаря искусству пения, благодаря таланту акынов-импровизаторов. Поэтому это искусство и передалось ко мне с молоком матери. Именно поэтому я не смогла решиться оставить это искусство. Для этого я выбрала традиционное искусство нашего народа делом всей своей жизни. қашан тынар ах-ау сұр желгенше, ах-ау сұр желгенше, қош қалқа қош есен болай, біз келгенше ау. Қош қалқа қош есен болай, біз келгенше ау. Әнді жетілдіру үшін ең бірінші адамға ізденіс керек. Барлығымызда мысалы өнер деген бәсеке ғой. Чтобы усовершенствовать песню, человеку нужен творческий поиск. Искусство — это тоже соперничество. А поскольку существует дух состязательности, то каждый трудится по-своему, в меру своих способностей. Каждый пробивается как может. Например, если взять одну песню, то следует искать различные оттенки мелодии. Сделать вывод от манеры исполнения этой песни различными певцами. Довести песню до совершенства и подготовить в новом ключе. Это и есть труд певца. Это и есть достижение поставленной цели. Поэтому через поиск песни, через придание ей различного содержания и формы, мы, певцы, растем в творческом плане, получаем от этого поиска удовлетворение и радость. Мақтанат жақсау, шабыс болса яға,
жөн белген, оңбайды екен сөздерге. Анау мынау десе да, қимайды екен көз көрген. Тауда өскен тобылғай, жиылған жұрт көңіл-ай, озағынан берсе екен халқымызға өмір ай. Мир искусства – особенный мир. Порой человека искусства бывает трудно понять. Они чувствуют несколько иначе, думают также по-особенному. От чистого сердца радоваться хорошему, также искренне плакать при скорбных событиях. Все это свойственно такой великой природе мира, как искусство. Поэтому от начала и до конца песни исполнитель переживает тысячи граней настроения. Они вдохновляются вместе с песней, растворяясь вместе с мелодией кюэ. Это, видимо, и есть назначение искусства. Только человек, всей душой почувствовавший песню, может ее понять и передать слушателю. Бірге оқитын, өзіміздің өнер әлемінде бірге жүзген, бір салада қызмет Среди учащихся студентов, среди коллег в сфере искусства, среди наших друзей обязательно присутствует дух состязательности. Кроме того, здесь мы показываем свою технику, изучаем спрос на песню, демонстрируем все лучшее, что у нас есть. Наши новые произведения, найденные нами песни, не звучавшие ранее, мы представляем на суд наших сокурсников на наших творческих вечерах. Исполняем, обсуждаем, тем самым обогащая друг друга. Бір қамшым бар ай, күместелген күмісім, сол шіркіннің күмістеген ай. Тарыдай тал бойыңдай ау, дәрменің жоқ болар май, артық белестеген ай. Пашіркін қарагер жорғай, тисе қолғай кетерем, сапар шегіп алыс жолғай ау. Барлығымыз бұл өмірде күліп, бір жан-жағымызға жақсылық жасап, бір өзіміздің нұрымызды шашып жүрмесек. Мы все должны радоваться в этой жизни, сеять вокруг добро, излучать яркий свет, освещать путь. Потому что мы, люди искусства, испытываем удовлетворение через радость, доставленную нашим искусством окружающим, через добрые поступки. Я тоже получаю от этого истинное удовольствие. Мне нравится быть всегда в хорошем настроении. Бывают и грустные минуты, но их я стараюсь скрыть от людей. Конечно, на мое хорошее настроение влияет песня. Потому что если бы не было песни, я даже не знаю, как жила бы. Это я вам точно говорю. Сапар шегіп алыс жолғай ау.